Этот турнир шестой традиционной памяти Воинова проводится в нашем прекрасном зале детской спортивной школы. В этом году участвовали четыре команды. И мне очень приятно, что две команды молодых ребят, которые недавно закончили спортивные школы и сейчас занимаются в институтах первой и второй курсы. Набираются опыта, стараются. Видят, как играет э, более э, старший возраст современно. Ну, опыт принимает хороший. Э, и финал показал, что молодые ребята из Юрийского района Шандраки доказали хорошую игру и честно боролись добросовестно, боролись с более ну, опытными игроками полоградского района. Ну, у меня пожелание традиционно проводить эти турниры и более-менее подключать уже больше молодых ребят, чтобы они учились, а помнили наши традиции. Виктор Алексеевич, скажите, пожалуйста, какая команда чаще всего побеждала в этом турнире? Ну, обычно побеждает Павлоградский район. Обычно Павлоградский район. Это ребята опытные, уже наигранные. Есть, они побеждают часто, часто.